Производство газовых столов, каминов и обогревателей Алютенза находится в России, в городе Воронеже. Наше оборудование – это современные станки. Каждый этап от дизайна и проектирования до резки, покраски и окончательной сборки мы проводим с особым вниманием и контролем качества. Прежде чем запустить новые модели, мы тщательно выбираем устойчивые к воздействию уличных условий материалы и проводим испытания, чтобы убедиться, что наша продукция выдержит любые погодные условия и прослужит вам много лет. Алютенза – это изделия, созданные с любовью и вниманием к каждой детали.